Ще раз доброго дня перепрошуємо за технічні затримки. Я працював в інтернеті для стріму для прямої трансляції. Ще раз прошу дотримуватися тиші і виключте свої мобільні телефони для того, щоб хлопці на цій екстрені прес-конференції могли донести всю ситуацію, в якій вони перебувають. Назва прес-конференції не активістів, а майдану з Одеси вчинено напад. Свідками і власне потерпілими є Позняков Андрій та Яків Осташ, які представляють організацію Світло майбутнє України. Також вони а, а, будуть розповідати про те, як ця історія зв'язана зі справою Сергія Худюка, активіста з Одеси, якого звинувачують в організації а, заходів 2 травня в Одесі. А, також вони розповідатимуть про суд і як напад на них на одеській трасі, який відбувся вчора, пов'язаний з ім'ям Сергія Худіка та подіями, які відбувалися в Одесі та можуть відбуватися надалі в цій історії. Будь ласка, запрошуємо хлопців, познякового Андрій, як і постач світломи будні України. Організації. Також додавався ще один учасник парека Євгеній, який був також свідком і потерпілим а був в машині на Одеській трасі. А, це питання наочності на травм, які отримали хлопці. Тому запросили приєднатися ще одного а, учасника, будь ласка. Добрий день. Я познакомив Андрій Анатольович. Активист Майдана, одесского, киевского в том числе. Вчера, 21 мая, у нас было совершено покушение по дороге домой в Одессу. Покушение на одесской красе мы связываем с желанием запугать или уничтожить нашего одесского активиста Сергея Худеюка. На ним за вчера проводили суд в городе Киеве и избрали в меру пресечения домашний арест. Мы уверены, что покушение и дела против Сергея, это э, связано с тем, что он и наша организация ведет активную деятельность в э, направлении просветления антикоррупционных схем, которые есть у нас в Одессе, и иллюстрации нечестных чиновников. Э, его хотят осудить, не разобравшись. В деле о событиях 2 мая. И таким образом запугать активистов, которые знают конкретные факты э, системы коррупции и подбирания э, антисимптомов. Спасибо. Здравствуйте. Меня зовут Яков Осташ. Я глава организации ⁇ Светлая Украины ⁇ это действительно так, так что я прошу э, еще добавить. Э, у нас есть заява. Э, я хочу сейчас озвучить. Просим, э, просим прокуратуру, э, прокуратуру продолжить проведение следствия в Киеве и не э, передавать его в Одессу в связи с этой ситуацией, которая произошла с нами э, на киевской трассе. В своем обращении мы ссылаемся на статью УПКУ. А іменно статтю 218 статтю 34 уголовно процесуального кодекса України, которая звучить так: по початку судового розгляду у виняткових випадках кримінального провадження може бути передано на розгляд іншого суду за місцем проживання обвинуваченого більшості потерпілих або свідків з метою забезпечення оперативного та ефективного кримінального провадження. надавить належащую защиту Сергею его близким и людям проходящим в качестве свидетелей мы основатель мы основываемся на норме статьи УПК а именно пункта 5 части 1 статьи 56 УПК право потерпевшего против криминального приватжения потерпевший имеет право за наявності соответственных пистол на обеспечение безопасности щодо себя Близьких родичів чи членів своєї сім'ї, майна, майна та житла і пункт 8, частини 1 статті 66 6, права та обов'язки свідків заяв... заявляти клопотання про забезпечення безпеки у випадках, передбачених законом. Ми просимо прокуратуру суд змінити місце проведення до розслідування і провести його в Києві забезпечить охрану і безпечність затриманого Сергія Хадіка, його родственникам, жене, матері і свідкелям, проходящим по пільг Сергія Хадіка. Можете задавати вопросы. А ви казали про те, що як їхали в Одесу, за вами гнався бус із автоматниками. Як це було і як вам вдалося втекти? Немножко не так було, насправді, то есть не бус, а машини. BMW 5 модели и тонированный отдает Toyota Правда. Мы нас столкнули, получилось так, что мы перевернулись. Не, я а как и... ехали на Киев из Да, да. Мы ехали после суда, после освобождения Сергея Ходьяка. Мы договорились, что мы поедем, нам нужно было еще решить вопросы в Одессе по документам. Но в целях безопасности мы договорились так, что Сергей останется в Киеве. А, и плюс по состоянию его здоровья так как э, в одесской милиции когда он находился есть свидетельство того и на видеокамеру э, было заснято его побои он был вбит э, в одесской милиции одесской милиции а, из его слов э, что его когда его задержали э, более 12 часов не выходили на связь с родственниками тем самым нарушив тоже законодательство о э, э, затримании э, держали его под сиденьем микроавтобуса, говорили, что заказывай последнее желание, пиццу, суши, тебе сегодня конец, и так далее, и так далее. При этом говорили, что он активист Майдана, и они это прекрасно знают, когда они ему это говорили. На что его вывезли без мать, ни жена, ни адвокат, у него не были, его срочно в срочном порядке вывезли в Киев, уже с таким толном ну, документов на него, как у нас, в принципе, принято было при предыдущей власти решать вопросы сразу и быстро, а, с такими, по крайней мере, а, организациями, которые непосредственно преследуют идеи, идеалы Майдана и поверили в эти идеалы, что действительно в стране можно а, что-то изменить а, по-настоящему в, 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 в ситуации с коррупцией. з безпределом чиновчистім і а Анті... прізвища прокурора, слідчих, суддів. Ви можете назвати, які займались в Одесі цими справами? Е, да, я могу вот вот относительно значит, э, в связи сложится сложившейся ситуацией вчера, пока не по фамилиях, не іменах, ну полечить бодніше. Ну, я думаю, в ближайшее время этим займусь правоохранительные органы, займутся так, как должны заниматься, они таким образом, как это происходит сейчас, ну, на тот момент будет больше информации и более конкретной. И не только факт избиения, но и задержание. и так как есть подозрение, что это не просто было случайное задержание, случайное подозрение, это был явный, открытый политический заказ. Так как этого человека... Ну, его обвинили непосредственно в массовых заброшенных. И более того, со стороны сепаратистов, которые были и есть в Одессе. Этого человека знают как ярого активиста Евромайдана, киевского, одесского. Он патриот. И говорить о каком-либо сепаратизме с его стороны, это крайне глупо. Крайне глупо. Отсюда мы делаем вывод, что это политический заказ. И в ближайшее время, в ближайшее время будет информация конкретная с фамилиями, с... с именами. Скажите, пожалуйста, почему Какая цель была? Ну, понимаете, когда мы его начали разыскивать, мы ехали с открытия, его задержали на обратном пути, по дороге с открытия памяти, памяти небесной солью. Он уехал на мотоцикле вперед, его преследовали, все-таки задержали его. Вопрос, был вопрос в том, что мы его искали долго, никто никому не сообщал, где он. Нашли мы все-таки спустя долгое время, где он. Есть все-таки и там в органах люди, которые переживают, но, наверное, так. Далее знать, я. Ну, естественно, приехали сразу туда. Начали задавать вопросы, кто задержал, почему, на каком основании. Но они явно этого испугались и перегрузили его с райотдела в автозак, пытались его вывести. Мы загородили, естественно, выезд ворота с территории района. После чего они отъехали обратно, этим автозаком и сопровождающие машины. К нас подъехало всего три машины, Это наши активисты, которые знают Сергея. Ну и мы, естественно, искали его. Они пригнали туда спецподразделение «Сокол». Примерно человек 30 их было. Они просто оттеснили нас от ворот. Выехали и сопровождающие машины, но мы решили сразу ехать за автозаком, чтобы хотя бы знать, куда его везут. Но там же на месте наши машины были моментально заблокированы, то есть выехать у нас не получилось следом за автозаком. И все, Знали мы, что Сергей там ну, на протяжении, может, часа, полутора, после того, они уехали, вы ну, уже, соответственно, нашли его здесь, в Киеве? Правильно я вспоминаю, что цель вести его в Киеве а, была та, что они понимали, что им не дадут возможности в Одессе совершить премьер-министр в вверх, поэтому... ну, ну, о каком... Но... Да. Я нет, я считаю, да? что они побоялись там его, ну, проводить какие-то следственные мероприятия или судебные, только стоит. Цель, ну, они боялись того, что люди зная этого человека, непосредственно Сергея, они не станут на его защиту, так как я его знаю тоже лично, но я бы, я бы стал и стал на его защиту. Они понимали это, а так как им надо было незаконно его арестовать, вывести, осудить, и они пошли каким путем. Так он оказался здесь. Ну, более конкретно сейчас опять же, я повторюсь, с целью безопасности не, уточнять не можем, но наша общественная организация проводила в Одессе очень громкие акции по выявлению и взяток, и ну, очень громкие акции. Это и судьи, это и прокуроры, это и милиция, и бизнесмены, которые пособничали. И Януковичу, и сейчас в данное время они никуда не делись, они опять же продолжают незаконно зарабатывать деньги на, на обществе, на, на людях Одессы И это все из одного в другое перешло и таким образом.